Ты любишь хорошенько подрифтить? Если твой ответ «да», и ты не боишься чувства легкого адреналина, то приглашаем тебя в Боярскую станицу. На замерзшем озере Большой Кременкуль ты сможешь попробовать ледовый картинг. Ледовый картинг – это необычное зимнее развлечение, и справится с ним действительно любой. Главный критерий для ледового картинга – это рост от 130 сантиметров и прочный инструктаж. Ты можешь найти центр проката ледового картинга, квадроциклов и снегоходов «Квадрайв» в Боярской станице напротив озера Большой Кременкуль. Цены варьируются от количества минут от 500 рублей до 3500. Мы ждем в гости именно тебя.